и сжато сердце от горячих слов. Сегодня снова день напоминаний о подвиге и доблести отцов. Добрый день! Сегодня мы чтим память наших воинов-земляков, павших за Родину на полях сражений. Сегодня день памяти и скорби. 22 июня 1941 года рано утром, без объявления войны, фашистская Германия напала на нашу Родину. Началась Великая Отечественная война. Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и другие. Но в памяти человеческая роковая дата 22 июня 1941 года осталась не просто как дата, а как рубеж начала отсчета долгих 1418 дней Великой Отечественной войны. Войны начинаются внезапно. Ходит по границе тишина, а потом обвал, и сразу пятна красные. И вот она, война. Вот она, гремучая, шальная, вся в лоскутьях дыма и огня, землю под железо подминая, целится в тебя или в меня. В эти годы порой казалось, что мир детства навек опустел, что не вернется радость в город, где дома без стен. Был серебряным смех девчонок, но его заглушила война. А седины ребячих челок, разве этому есть цена? В каждой семье кто-то из родных не вернулся с войны. Вспомним всех поименно, сердцем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это нужно живым. Распахните сердца для памяти. Пусть каждый из нас почувствует на себе строгие глаза павших воинов, услышит чистоту их сердец, ощутит ответственность перед памятью целого поколения. Склоним головы перед величием их подвига. Минутой молчания почтим память тех, кто отдал свои жизни в борьбе за мир и счастье на земле, за нашу жизнь. Товарищи, помните и в памяти павших героев представьте. Навек в нашем сердце бессмертных имен их звучания. Минута молчания, минута молчания.
Прошла минута скорбного молчания, но с нами остаются навсегда, и вечно будут жить воспоминания о павших в эти грозные года. В знак нашей общей печали и о скорби погибших земляках просим возложить венки к памятнику. Эта война была одним из самых тягчайших испытаний, которое с честью выдержала наша страна. Никогда не забудется подвиг солдата, стоявшего насмерть, и подвиг труженика, ковавшего эту победу в тылу. Наш долг — хранить память об этом подвиге, уважение к стойкости, мужеству, безответной любви к своему Отечеству и передать это следующему поколению. В тот страшный день земля рванула в небо. От грохота застыла в жилах кровь. Июнь цветастый сразу канул в небыль, и смерть вдруг оттеснила жизнь, любовь. Надели гимнастерки и шинели вчерашние мальчишки цвет страны. Девчонки на прощание песни пели, желали выжить в грозный час войны. Война как ком катилась по дорогам, неся разруху, голод, смерть и боль. Осталось их в живых совсем немного, принявших первый, самый страшный бой. В атаку шли за правду, за отчизну, за мир, за мать с отцом, за добрый дом, чтоб защитить от ужасов фашизма, права на жизнь, что рушилось кругом. Сирень, гвоздики, нежные тюльпаны, начало лета, жизнь вокруг кипит, жива любовь, зарубцевались раны, но этот день июня не забыт. Именем погибших и живых, чтоб светило солнце и смеялись дети, чтоб забылось слово горькое «убит». Люди, мир храните на планете. Пусть всегда будет мир, пусть всегда будет счастье, пусть всегда будет радость. Митинг, посвященный Дню памяти и скорби, объявляется закрытым.